Hi guys, welcome back to Junris Vlogadag Reaction. For this video reaction, let's go to Russia. Pasiba to our Russian friends. And the title of this video that we need to do some reaction for today is 10 Most Firm Putin's Speeches Talk Without Jokes. Oh my God, the title itself, it says it all. And credit to the owner also with the video to Raska. I'll put in the description box below so that you can connect also with the owner of the video, Raska, and the way how he just answered with those questions, especially like politics thing or whatever it is, he talks about Russia, and then when he answered it brilliantly in like in a direct, but sometimes you can feel that there is sarcasm on it, but there is a sense of humor and there is a content, there is like a brilliant or a smart answer that he will throw at you. Oh my God, that's really amazing. I did some video reaction with that one, and then check on my channel also. I'll put in here, guys, so that you can check with my previous reaction the way how he just answered with those questions wrote at him. I'm so excited to watch and listen with this one. This is like a long video, like 29 minutes, but I hope you get something on it of how Putin will answer to journalists or any person through questions at him. So let's get to it, guys. Enjoy it, and please turn on the subtitles. If you're new to my channel, just click on the subscribe button, click on the notification bell so that you'll be updated on our future uploads. And if you have some comments and suggestions related to Russian videos or any videos that you can suggest, drop it in the comment section. Love to read and respond to you all and make your video request. Like you to connect also and support with our co-reactors, guys. Sony Reacts, I'll put in the description box below so that you can connect also with our co-reactors all the way from Germany, Sony Reacts. So let's get to it, guys. Enjoy watching with this 10 Most Firm Putin's Speeches Talk Without Jokes. Wow. Мы будем преследовать террористов везде. В аэропорту. Значит, вы уж меня извините, в туалете поймаем. Мы и в сортире их замочим, в конце концов. Все, вопрос закрыт. Who is the source of that from? Is it okay now? Please. Hmm? Yes. Mr. President, John Simpson from the BBC. Господин президент, меня зовут Джон Симпсон, я представляю BBC. Western countries almost universally now believe that there's a new Cold War, and that you frankly have decided to create that. We see almost daily Russian aircraft taking sometimes quite dangerous maneuvers towards Western airspace. That must be done on your orders. You're the commander-in-chief. It must have been your orders that sent Russian troops into the territory of a sovereign country, Crimea first, and then whatever it is that's going on in eastern Ukraine. Now you've got a big problem with the currency of Russia, and you're going to need help and support and understanding from outside countries, particularly from the West. So can I say to you, can I ask you now, would you care to take this opportunity to say to people from the West that you have no desire to carry on with the new Cold War, and that you will do whatever you can to sort out the problems in Ukraine? Let's see how he answered this one. Вам спасибо большое за вопрос. По поводу наших учений, маневров, развития вооруженных сил. И вы сказали, что Россия в известной степени внесла свой вклад в ту напряженность, которую мы сейчас наблюдаем в мире. Россия внесла свой вклад, но только в том смысле, что она все жестче и жестче защищает свои национальные интересы. Мы не атакуем, ну, в политическом смысле этого слова, мы ни на кого не нападаем. Мы только защищаем свои интересы. И недовольство наших западных партнеров, прежде всего американских, связано с тем, что мы делаем именно это, а не с тем, что мы в сфере безопасности допускаем какие-то действия, которые провоцируют напряженность. И я поясню. Вот вы говорите о полетах нашей авиации, в том числе о полетах стратегической авиации.
Знаете ли вы, что Россия в начале 90-х годов полностью прекратила, как это делал Советский Союз, полеты нашей стратегической авиации в отдаленных районах патрулирования? Мы полностью прекратили. А американские самолеты стратегические с ядерным оружием продолжали летать. Зачем? Против кого? Кому угрожали? И мы не летали и не летали, не летали и не летали из года в год. И вот только пару лет, тройку назад, возобновили эти полеты. Так кто провоцирует? Мы, что ли? Значит, у нас две базы практически только за границей. И то на террористически опасных направлениях. В Киргизии, после того, как туда зашли боевики из Афганистана, по просьбе киргизских властей, тогда Акаева президента. И в Таджикистане, тоже на границе с Афганистаном. Думаю, что и вы заинтересованы в том, чтобы там было все спокойно. И это обосновано, понятно и ясно. Американские базы по всему земному шару. И вы хотите сказать, что мы ведем себя агрессивно? Ну, здравый смысл-то есть или нет? В Европе что делают американские вооруженные силы, в том числе тактическое ядерное оружие? Чего там делают? Слушайте, у нас бюджет Министерства обороны на следующий год, он вырос. Но он в долларовом эквиваленте где-то, ну, чтобы мне не ошибиться, 50 миллиардов примерно. А бюджет Пентагона почти в 10 раз больше. 575 миллиардов, по-моему, утвердил Конгресс недавно. И вы хотите сказать, что мы проводим агрессивную политику? Ну, здравый смысл-то есть или нет? Мы, что ли, свои вооруженные силы выдвигаем к границам Соединенных Штатов либо других государств? Базы кто двигает к нам НАТО? Военную инфраструктуру? Не мы. Нас кто-нибудь слушает? Хоть какой-то диалог с нами по этому поводу ведут? Нет вообще никакого. Всегда в ответ только одно. Не ваше дело. Каждая страна имеет право выбирать свой способ обеспечения безопасности. Да, хорошо. Но тогда и мы тоже будем это делать. Почему нам это запрещено? Ну и, наконец, я уже говорил об этом и в послании. Система противоракетной обороны. Кто вышел в одностороннем порядке из договора, который, безусловно, являлся одним из краеугольных камней всей системы международной безопасности? Мы, что ли? Нет. Это сделали Штаты. В одностороннем порядке вышли. Создают угрозы для нас. Разворачивают эти элементы стратегической ПРО не только на Аляске, но и в Европе, и в Румынии, и в Польше, прямо возле нас. И вы хотите сказать, что мы проводим агрессивную политику? Вопрос, хотим ли мы равноправных отношений? Да, хотим. Но при безусловном уважении наших национальных интересов. И в сфере безопасности, и в сфере экономики. Мы 19 или сколько там лет вели переговоры по присоединению к ВТО. Пошли на очень многие компромиссы. И всегда исходили из того, что эти договоренности являются железобетонными. Потом, сейчас не буду говорить, кто прав, кто виноват. Я считаю, что мы правы в ходе украинского кризиса. Я уже об этом говорил много раз. Я считаю, что наши партнеры Запада не правы. Но сейчас оставим это. Но мы вошли, присоединились к ВТО. Там есть правила. В нарушение всех этих правил и в нарушение норм международного права и устава Организации Объединенных Наций в отношении российской экономики введены санкции. В одностороннем порядке, абсолютно неправовым способом. Мы не правы опять. Мы хотим развивать нормальные отношения в сфере безопасности, в борьбе с терроризмом. Мы будем работать вместе по нераспространению ядерного оружия. Мы будем вместе работать над такими угрозами, как распространение наркотиков, организованной преступности, распространение инфекционных заболеваний тяжелых, в том числе Эбола. Мы будем это все вместе делать. В том числе будем работать и в экономической сфере, если хотят наши партнеры. Yeah. Well, answer to Prince Charles. Relations between the UK and
России в результате украинских событий значительно ухудшились. На этой неделе Кэмерон сообщил, что Британии нужно готовиться к тому, что Россия перейдут в новое худшее качество. Он поддержал санкции, направил военные самолеты в Балтийский регион. А принц Чарльз на прошлой неделе по некоторым сообщениям сравнил вас с Гитлером. Как вы могли бы это прокомментировать? Значит, в таких случаях я вспоминаю одно хорошее выражение. Передайте это и премьер-министру, и принцу Чарльзу. Он неоднократно был в нашей стране. Я не слышал этого выражения. Если это так, то это, конечно, неприемлемо. Я думаю, что он и сам об этом понимает. Он воспитанный человек. Я знакомый с ним и с членами королевской семьи. Это не королевское поведение. Но мы за предыдущие годы, и я лично ко всему привык. Я в своей работе буду руководствоваться не тем, что и кто обо мне говорит, а, как я уже здесь подчеркнул, интересами российского народа. Надеюсь, что наши коллеги, в том числе Великобритания, это будут иметь в виду, так же, как и то, что мы первостепенное значение при решении всех споров уделяли и будем в будущем уделять нормам, основополагающим нормам международного права. Right. Только опираясь на них и единообразно их понимая, мы сможем решать спорные вопросы. Ну а что касается практических дел, я думаю, что если наши партнеры в Великобритании будут так же, как и я, руководствоваться национальными интересами, а не какими-то другими соображениями, то все это достаточно быстро пройдет, и мы продолжим сотрудничество так, как это было в предыдущее время, а может быть даже и выйдем на какие-то новые рубежи и будем думать о том, что нам делать в будущем для того, чтобы эффективно работать вместе. По поводу демократии. Но если демократия тогда полная, зачем же господина Ассанжа в тюрьму упрятали? Это что, демократия? Так что у нас, знаете, в деревне так говорят, чья бы корова мычала, а ваша бы молчала. Вот я хочу нашим американским коллегам послать ответную шайбу. Спасибо большое. Wow. Каждое цивилизованное государство сейчас обязано внести вклад в разгром терроризма, подтвердить свою солидарность и не декларациями, а конкретными действиями. А это значит никакого убежища бандитов, никаких двойных стандартов, никаких контактов с любыми террористическими организациями, никаких попыток использовать их в своих целях, никакого преступного, кровавого бизнеса с террористами. Мы знаем, например, кто в Турции набивает свой карман и дает заработать террористам на продаже награбленной в Сирии нефти. Именно на эти деньги бандиты вербуют наемников, закупают оружие, организуют бесчеловечные теракты, направленные против наших граждан, против граждан Франции, Ливана, Мали, других государств. Мы помним о том, что именно в Турции укрывались и получали моральную, материальную поддержку боевики, которые орудовали на Северном Кавказе в 90-х и в 2000-х годах. И сейчас еще их там замечаем. Между тем, турецкий народ добрый, трудолюбивый и талантливый. В Турции у нас много давних и надежных друзей. И подчеркну, они должны знать, что мы не ставим знака равенства между ними и частью сегодняшней правящей верхушки, которая несет прямую ответственность за гибель наших военнослужащих в Сирии. Мы не забудем этого пособничества террористам. Всегда считали и будем считать предательство самым последним и постыдным делом. Пусть знают это те в Турции, кто стрелял в спину нашим летчикам, кто лицемерно пытается оправдать себя, свои действия и прикрыть преступления террористов. Я вообще, уважаемые коллеги, не понимаю, зачем они это сделали. Любые вопросы, любые проблемы, любые противоречия, которых мы даже и не видели, можно было решить совершенно другим способом.
Более того, мы были готовы сотрудничать с Турцией по самым чувствительным для нее вопросам и готовы были пойти так далеко, как их союзники не желали делать. Только, наверное, Аллах знает, зачем они это делают. Видимо, Аллах решил наказать правящую клику в Турции, лишив ее разума и рассудка. Very, very smart. Wow. So но от нас не дождутся нервной, истерической, опасной для нас самих и для всего мира реакции. Реакции, рассчитанные на, может быть, какие-то внешние эффекты или даже на сиюминутное внутриполитическое потребление. Этого не будет. В основе наших действий прежде всего будет ответственность перед своей страной и перед своим народом. Мы не собираемся и не будем бряцать оружием. Но если кто-то думает, что, совершив подлое военное преступление, убийство наших людей, они отделаются помидорами или какими-то ограничениями в строительных и других отраслях, то они глубоко заблуждаются. Мы еще не раз напомним о том, что они сделали. И они еще не раз пожалеют о содеянном. Мы знаем при этом, что надо делать. И вот сейчас вы возвращаетесь в Кремль как президент. Вот является ли это часть, как сейчас кандидат в президенты, но является ли это частью вашей путинской внешней политики, вот это вечное противостояние всем, это необходимо для выживания режима или, так сказать, мобилизации, или вот развития обороны, промышленности, или еще что-то. Или у вас есть вот на следующие 6 лет, если вас изберут в президенты, какой-то план создания союзников России, потому что это гораздо безопаснее страна чувствует, когда есть страны, на которые она может положиться. Вот видите вы такую ситуацию? Спасибо. Вам пока рано мне говорить спасибо, потому что вы не слышали еще ответа. Сейчас услышите, скажете ли у меня спасибо, не знаю. Значит, вы сказали, что у России нет союзников. Не согласен. У России много союзников. И когда я приехал в Гватемалу, чтобы поставить вопрос о том, чтобы Россия принимала Олимпийские игры, уверяю вас, вот говорю вам абсолютно искренне, подавляющее большинство членов МОК, представители самых разных стран, то ли в открытую, то ли на ухо, мне говорили, проголосуем за вас только потому, что Россия занимает независимую позицию на внешней арене. Сейчас. Я же вас не перебивал. И это наши потенциальные союзники, которые не ограничиваются постсоветским пространством. Потому что люди устали от диктата одной страны. Вы говорили о союзничестве в США. Мы и с Соединенными Штатами хотели бы быть союзниками. Просто то, что я сейчас вижу, и то, о чем я говорил в Мюнхене, это не союзничество. Really? Мне иногда кажется, что Америке не нужны союзники, им нужны вассалы. Right. Но мы хотим и будем выстраивать отношения со Штатами. Потому что я вижу, что и внутри самих Соединенных Штатов происходят определенные трансформации. Американскому обществу уже не хочется в значительной степени, во всяком случае, не хочется исполнять роль международного жандарма. Вот это, об этом же пишут ваши коллеги, исследователи различных американских университетов. Они говорят о том, что США проводят неэффективную и затратную внешнюю политику. И я-то уже знаю, как относятся к этой политике в так называемые европейские союзники. Ведь смотрите на практике, что происходит. Николай, вы же это знаете. Вот приняли решение по Афганистану. Но кто-нибудь посоветовался с союзниками о том, что нужно делать в Афганистане? Хрена с два. Удар нанесли, а потом начали всех подтягивать. И говорят, кто не с нами, тот против нас. Это что, союзничество? Никакого союзничества нет. Кто не с нами, тот против нас. Вот формула замечательная. И сразу разлад наступил. Кто влез, кто подорвал. И что можно сказать? Very serious. Квартет. А вы, друзья, very... как не садитесь, все, музыканты, не годитесь. Oh my God, he really knows how to defend his country. Но Bravo. Мы не собираемся жить
как страна, окруженная врагами. Этого и не будет. И когда-то говорили совсем недавно, и мне многие мои коллеги навязывали идею однополярного мира. Но он реально не состоялся. Он гораздо сложнее, чем то, что было в биполярном мире, где Советский Союз пытался навязывать свою волю своим так называемым квазисоюзникам, которые, как только мощь Советского Союза канула в лету, сразу развалился. Но если вот Штаты будут продолжать такую политику, и они потеряют так называемых союзников, чего бы ни говорили по этому вопросу. То же самое в Ираке начало происходить. Ведь сначала сделали, а потом всех заставили туда войти. Это что, союзничество, что ли? Это что, совместное принятие решений? А союзничество предполагает совет и общее решение. Выработку повестки дня по общим угрозам, по купированию этих угроз. Вот впереди Примаков сидит Иванов. Я считаю, что одни из наиболее... Ну, Примаков-то само собой разумеется, но и Игорь Сергеевич Иванов одни из очень значимых людей на международной политической сфере. Вот все, что я сказал, правда. Но мы не собираемся выстраивать свою политику таким образом, чтобы все чувствовали, что мы окружены врагами. Этого нет. Моя позиция здесь однозначна. Пакт Молотова-Риббентропа, и это не должно вызывать удивления в России, так или иначе привел к нападению на Польшу. 1 сентября Польша была атакована Германией, а через две недели с востока войсками сталинской России. Хочу обратить внимание наших уважаемых коллег на то, что пакт Молотова-Риббентропа был последним документом европейской державы Советского Союза с гитлеровской Германией. А до этого было и заключение польско-немецкого соглашения от 1934 года. До этого были двусторонние договоры о ненападении, практически такие же, как пакт Молотова-Риббентропа, на двухсторонней основе с ведущими европейскими державами. До этого, в 1938 году, состоялось подписание так называемого Мюнхенского договора, или как его еще называют, Мюнхенского сговора. Обращаю ваше внимание, что после подписания этого договора в конце сентября, если мне не изменяет память, через день польское тогдашнее правительство предъявило ультиматум Чехословакии и ввела свои войска в один день вместе с вермахтом на территорию Чехословакии, оккупировав две области Чехословакии. Это совместная пресс-конференция Путина и Туска после переговоров. Большинство вопросов связаны с датой. Варшава предлагает начать откровенный разговор о той войне. Но ее истоки напоминают в Москве не в 39-м, это даже не только 38-й, когда, присоединив к себе Виленскую область Литвы, Польша намеревалась присоединить к себе и всю Литву. Это еще, например, 18-й, когда Польша захватила у Германии Силезию и получила под свой контроль свободный город Данцинг, нынешний Гданьск. Этого Гитлер не забыл и не простил. Так что простые ответы в этой теме невозможны. Я сейчас не даю никаких оценок. И я не для этого сюда приехал. Я приехал по приглашению премьер-министра для того, чтобы отдать дань уважения и памяти погибшим во время Второй мировой войны. И воздать должное мужеству и героизму польского народа. Но если мы говорим об объективной оценке истории, мы должны понять, что она не имеет одного цвета. Она была многообразной, и ошибок было наделано со многих сторон огромное количество. И все эти действия, так или иначе, создавали условия для начала крупномасштабной агрессии нацистской Германии. Вот над чем мы должны работать, если хотим видеть объективную картину. А если кто-то ставит перед собой цель выискивать из этой старой и уже заплесневелые булки, какие-то изюминки для себя, а всю плесень оставлять одной из участниц этого процесса, то ничего хорошего из этого не получится. Какое ваше предполагаемое решение, как можно разрешить эту ужасную гражданскую войну, вызвавшую миллионы беженцев, и когда можно найти такое решение? Хотелось бы, чем быстрее, тем лучше. Вместе с тем, хотел бы еще раз подчеркнуть
На чем основана наша позиция? Наша позиция основана на опасении того, что Сирия может погрузиться в такое же состояние, как Ливия или как Ирак. Вы знаете, ведь до того, как властные структуры в Ираке и сам Саддам Хусейн не были уничтожены, там не было никаких террористов. Но давайте мы не будем про это забывать. Вообще об этом сегодня никто предпочитает не говорить. Кто создал условия и как были созданы условия для вспышки терроризма на этих территориях? Но неужели непонятно? После вторжения в Ирак всех разогнали, уничтожили, Саддама повесили. Дальше что? Дальше ИГИЛ. А в Ливии что происходит? Вообще государство перестало существовать. Дезинтеграция полная. Значит, и дипломатическая служба даже Соединенных Штатов понесла ущерб. Мы знаем, какой трагический случай известный. Вот мы не хотим, чтобы такое же развитие событий постигло и Сирию. Вот в чем вопрос. Этим прежде всего продиктована наша позиция по поддержке президента Асада и его правительства. И мы считаем, что это правильная позиция. Она, ну, трудно было ожидать от нас чего-либо другого. Более того, как мне кажется, многие и сегодня соглашаются с такой позицией, как наша. Вот я упоминал уже несколько раз про Ирак. А мы знаем, что там происходит. Вот Соединенные Штаты поддерживают Ирак, поддерживают и вооружают армию, обучают армию. Двумя-тремя ударами ИГИЛ захватил столько оружия, что, наверное, у иракской армии его нету в таком объеме. И бронетехнику, и ракеты. Вот эта широкая общественность мало об этом знает. Вот совсем недавно. Вот сейчас ИГИЛ вооружен лучше, чем иракская армия. И это при поддержке Соединенных Штатов все происходит. Вроде оттуда ушли, но по данным наших специальных служб и по информации, которую мы получаем из самого Ирака, тысячи американских военнослужащих до сих пор находятся в Ираке. А результат печальный и трагический. Россия не первый раз сталкивается с варварскими террористическими преступлениями. Чаще всего без всяких видимых причин, внешних или внутренних. Так, как это было со взрывом на вокзале в Волгограде в конце 2013 года. Мы никого и ничто не забыли. Убийство наших людей на Синае в числе наиболее кровавых по числу жертв преступлений. И мы не будем вытирать слез с нашей души и сердца. Это останется с нами навсегда. Но это не помешает нам найти и наказать преступников. Мы должны делать это без срока давности. Знать их всех по имени. Мы будем искать их везде. Где бы они ни прятались, мы их найдем. В любой точке планеты и покараем. При этом мы должны опираться на людей, которые разделяют наши моральные и нравственные ценности, лежащие в основе нашей политики, в данном случае внешней политики и политики безопасности, политики борьбы с терроризмом. Наша работа, боевая работа авиации в Сирии должна быть не просто продолжена. Она должна быть усилена. Таким образом, чтобы преступники поняли, что возмездие неизбежно. Я прошу Министерство обороны и Генеральный штаб представить соответствующее предложение.
Я проверю, как идет работа. Прошу Министерство иностранных дел Российской Федерации обратиться ко всем нашим партнерам. Мы рассчитываем в ходе этой работы, в том числе и по поиску и наказанию преступников, на всех наших друзей. Мы будем действовать в соответствии со статьей 51 Устава Организации Объединенных Наций, предусматривающих право государств на самооборону. Все, кто попытаются оказать содействие преступникам, должны знать, что последствия от попыток такого укрывательства будут лежать полностью на их плечах. Я прошу все наши специальные службы сосредоточиться на этой работе. Еще 50 лет назад Ленинградская улица меня научила одному правилу. Если драка неизбежна, бить надо первым. Hit first. If the life is inevitable, hit first. And that's a very nice line of Vladimir Putin, the very strong president of Russia. That's why a lot of people might be love him, because the way how he will answer, the way how he will protect his country in terms of political will or anything that will happen in Russia. But he knows how to answer with it. The smart he is, the brilliant, and then how intelligent he was answering with those questions. And you can feel the conviction of the way how he answered with those one. Like, there is a strongness of answering this question, because that's like, of course, you have to protect your country in terms of things like that, because there are a lot of country will like bombarded and ask some question that this happened in Russia, why and this and that. But the way Putin answer with it, starts with like full of conviction, and this is the thing. It's like slap on your face. Wow. And the way just like he will stop you, and then if you are continuing like when he's talking, he will like just stop you. And I really salute, much love and respect from the Philippines, Vladimir Putin, such a strong president, and I really love him. And I know a lot of people love him, the way that's why he just like continued in a long term being as a president, because the way how he handled the Russia, such an amazing one, strong, can stand, so powerful president. Thank you so much with this amazing video. I really enjoyed. I learned something from it, that even that in the past administration, but still he knows how to answer even the war, even in Syria, or what happened in Syria, or other like country that he's been supporting, he knows how to deal and answer with it. This is an amazing like video, the 10 most firm Putin speeches. And thank you so much, Araska, also the owner of the video. And if you enjoyed watching with this one, guys, if you really want to see the full video, because there is Russian subtitles and English subtitles on it, you can turn your subtitles. And if you really want to see the full video, that there is an English subtitles and Russian subtitles, it's on the description box below. And if you like this video, guys, same as I did, just give a massive thumbs up. Like and share and subscribe also to my channel. This is Junris Blagadak saying stay humble, stay positive, guys. If you want to have some comments and suggestions related to this video, guys, drop it in the comment section. I'd love to read and respond to you all and make your video request. If you want to connect my second channel, it's in the description box below. If you want to connect my social media account, it's in here, guys. Thank you so much, and mabuhay po tayong lahat. Spasiba to our Russian friends. See you in my next video reaction. Bye-bye, guys.